28 ноября в ДК «Аврора» Самарское региональное отделение Всероссийского общества глухих проводило мероприятие, посвященное Международному дню инвалида. В рамках этого мероприятия состоялась премьера короткометражного художественного фильма «Любовь, понятная без слов». В фильме снимались глухие актеры, учащиеся коррекционной школы номер 4 города Самары. Фильм снят киностудией «Юниголд» при поддержке Департамента культуры, туризма и молодежной политики администрации городского округа Самара. И сегодня на этом торжественном мероприятии мы бы хотели вручить дипломы и благодарственные письма тем, кто участвовал в фильме, и тем, кто способствовал его производству. Поэтому я хотела бы сейчас на эту сцену пригласить исполнителей главных ролей фильма. Петрову Екатерину, Вербицкого Александра, Самойлова Василия, Соколову Екатерину. Кто из них есть, прошу сюда на сцену. Давайте быстро. Исполнителю главных ролей вручается диплом. И хочу вручить благодарственный приз. В первую очередь Ухмаковой Марине Валерьевне. Ее как раз спас. Также мы выражаем благодарность школе-интерната номер 4 в лице Милькина Людмилы Алексеевны, директора этой школы, потому что именно на базе этой школы проходили все съемки, нам пошли навстречу. Также я хочу выразить благодарность исполнителям жестовой песни. Это Шеймайданова Гузель и Долженков Евгений. Прошу вас на сцену. И также хочу благодарность непосредственно Самарскому региональному отделению Всероссийского общества глухих в лице директора Антиборовой Татьяны Сергеевны за поддержку всего этого мероприятия. Также у нее сегодня день рождения, поэтому мы поздравляем ее и прошу вас присоединиться к этим поздравлениям. Ольга, мы хотим вас поблагодарить за то, что вы нас пригласили сниматься в этом фильме. Мы надеемся, что мы все-таки вам понравимся, и вы нас дальше будете снимать. Спасибо вам большое. Примите от нас цветы, пожалуйста. Что сказать? Я бы хотела сниматься в фильме еще, чтобы у вас было больше и больше фильмов. Саш, поздравляем. Премьера фильма была. Какие твои впечатления? Ты посмотрел себя на экране? Да, я себя увидел. Мне было очень интересно. Как будто это не я ходил, как будто это кто-то чужой он, а оказывается это я. То есть странно было себя видеть с большого экрана. Мне очень понравилось выступать. Конечно, были очень сложные съемки. Мы с утра до ночи голодали, нам приносили еду. То, значит, надо было играть очень грустного героя, то очень там радостного. Вот это было сложно. А ты по характеру веселый человек, поэтому было трудно грустить. Но допустим, если у меня было плохое настроение, а надо было играть веселость какую-то, мне было вот трудно себя перебороть. То есть надо было очень выразительно играть. А тебе фильм понравился? Очень мне понравилось. Вот, я хотела бы дальше сниматься. Страшно было сниматься, ночью снимали, очень было страшно. А то, что роль ты играла колдунью, боялась?
Ну, немножко было не по себе, а потом ничего, привыкла. Ты главный герой был, у тебя было много девушек. Тебе нравилось, что у тебя много девушек? Мне вообще нравились эти девчонки. Я вообще влюбчивый человек. А фильм понравился? Понравился? Очень, очень. У меня мурашки по коже шли, когда я смотрела этот фильм. Конечно, долгие съемки, много мы стояли на ногах, голова у меня часто болела, кружилась, но ты все выдержал. Да, да, ну надо терпеть, как же. Катя, поздравляю тебя с главной ролью в этом фильме, который мы сегодня смотрели. Ты волновалась, когда сегодня приходила сюда, в концертный зал? Ну да, когда я заходила в концертный зал, я волновалась, потом села. Фильм начался, потом у меня были мурашки, то есть такое вот волнение было приятное, а потом оказалось, что фильм получился замечательный. То есть зрители, ты видела, как зрители смотрели фильм? Да, все внимательно очень смотрели, что там будет дальше. Кино мне понравилось, команда отличная. Вот, все было интересно, опыт. И фильм вот это почему-то у меня какие-то слезы вызывал вот от того, что внимание к глухим было. В движениях было нетрудно. Очень было сложно быть выразительной в каких-то разных эмоциях. Грустной, веселой, гневной. Вот это было трудно.